out on our own, dreaming in a world that we both know is out of our control. But if shit hits the fan, we're not alone, 'cause you've got me and you know that I've got you and I know. If the tide takes California, I'm so glad I got to hold ya. And if the sky falls from heaven above, oh, forever falls apart. Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня я решила поделиться с вами своим плейлистом на июль. Так что, пожалуй, сразу же и начнем. Первая песня. Песня номер два, французский шансон. Мне очень нравятся старые французские песни, в принципе. Да и новые французские песни мне нравятся. И французский язык мне нравится, и Франция. И эту песню, я думаю, многие знают. От родителей, возможно. Tu sais, je n'ai jamais été aussi heureux que ce matin-là. On ira où tu voudras, quand tu voudras. Et l'on s'aimera encore. Песня номер три. Следующая песня, она инструментальная. Далее песня под названием «Июль». Двигаемся дальше. Когда мечты разбились, окна мы от загара, и девочки под утро теряли свои чары, где кинопорно звезды, где наркошоу бизнес, я возглавляю топы. Следующая песня. Дальше. Далее.
следующее. Возвращаемся вновь к французским песням. Это современная. Как она мне нравится. Дальше. Опять французская песня. Она из фильма с... Дамы и господа, Винсан Кассель. Пожалуйста. Вот так вот фильм называется. Затем очень странная песня, я ее услышала, пока я ехала в такси, у водителя по радио играла. Я ее сохранила на любителя. Мне ветер сказку наш шептал, потом я ночью где-то был, что можно вечером порой, мы на закате улетим, беру потерянную домой. Последняя на сегодня — эта песня. Все. На сегодня с вас хватит. Мой плейлист будет указан внизу ссылочкой на Apple Music, если вы пользуетесь. Спасибо большое, что послушали вместе со мной мою музыку. Всего вам хорошего и прекрасного июля. Говорила тебе утром, Лиза, помой голову. Сегодня, возможно, будем снимать что-нибудь. Послушалась ли Лиза кого-нибудь? Нет. Я поэтому была в хвостике. Как это у меня грустная музыка. Какая душа, такая музыка. Да не, я веселый человечек. Но люблю погрустить. Ладно, заканчиваем. Мы уже закончили вообще-то.